Вже знаємо наступну зіркову п'ятірку артистів, які виступатимуть на M1 Music Awards, але назвемо її трохи згодом. Далі тільки саме інтересне і актуальне феті та новий випуск M1 Music Awards News і в студії Вікторія Батуї і Юрій Третяк. Да. Далі у програмі Без них артистам нічто сірі кардинали українського шоу Бізо. Хто продюсує найпопулярніших артистів країни? Звізда дожна блістити. Секрети яскравих образів від найепатажнішого українського дизайнера. Пакет нада. Чим дивували і Ukrainian Фешн Вік? Ще руками на задіс. У грудні на нас чекає не тільки M1 Music Awards. Напередодні нового року M1 відсвяткує ще й своє 15 річчя. 2001 год, як зараз пам'ятаю, іменно тоді я перестав розглядати плакати ще молодої Брітні Спірс і Джей Ло і просто включив M1. Окрім 15-го дня народження телеканалу і гала-концерту, M1 готується відзначити ще й одну особливу подію – препаті M1 Music Awards. На ній найкращих професіоналів шоу бізнесового бекстейджу нагородять статуетками переможців Визначатимуть і серед продюсерів. Представляю, як как би бы награждав свого бившого продюсера Кендритюка нівизної страни Казловський. Як складаються стосунки в інших артистів та їхніх босів? Чи ділять Світлана Лобода та на Крапівіна час та гроші? І які ролі в кліпах дістаються продюсеру Олі Полякової? Без них артистом між Він очень маленький. за спиною великих артистів зазвичай стоять великі продюсери. Тих, кому найкраще вдається поєднати шоу та бізнес, нагороджують на професіональній церемонії M1 Music Awards. У нас считают, вважають, що это какой-то там Карабас-Барабас там, котрий только там настроєна зарабатування діє. Хто і скільки заробляє, чітко прописується в договорі між продюсером та його підопічним, але не у випадку зі Світланою Лободою та Нателою Крапівіною. Між на нет контракту Мы абсолютные партнеры во всем. Мы никогда за все там столько лет работы никогда не выясняли, у кого сколько денег, кто сколько там заработал. Мы проводим 24 часа вместе. Мы все время находимся в процессе. То мы придумываем ролики, то аудиоролики, то мы покупаем песни, то мы их переделываем, то мы переделываем слова. Нателла – это тот самый случай, когда ей повезло. Потому что именно благодаря Нателле Света смогла раскрыться еще больше. Михаил Ясинский тоже своего часа намагался раскрыть лободу. Саме ему, колишнему боссу, спевачка присвятила хит «Мишка. Гадкий мальчик». Нынешняя педагогична Оля Полякова пошла еще далее, снимая продюсеров клипа. Я ему повсещаю все свои клипы, он снимается во всех моих клипах. Вот этот мужик с наклеенной бородой в челме, который вечно лезет в кадр. Продюсер, по большому счету, она. Я помощник, консультант, директор. Она очень нервная, в хорошем этом смысле. Она требовательно Чтобы за три года из артистки сделать топ, у него получилось. Когда мы начали с Олей сотрудничать, образ, который она предлагала аудитории, ламурный, экстравагантный, провокационный, блондинки, которые меняют наряды. Я предложил другую концепцию, это быть ближе к людям. Залишився за кадром, але допоміг прогреміти свої підопічні на всю Европу Игорь Тарнопольський. Он мой лучший друг, советник. Я очень даже боюсь принимать какое-то решение без него. У него требовательность не относительно Киева и Украины. У него требовательность относительно мира. Именно Игорь повлиял на глобальную смену творческого вектора Джамала. Эта победа действительно была нужна. После семи лет в співпраці с Максом Барских расширил свою продюсерскую деятельность Алан Бадоев. Цего Рик под его крыло потрапила и Тетяна Решетня. Он разбирается во всех сферах музыкального шоу-бизнеса. Он всегда находит ниточки, за которые можно дергать, и которые приносят в итоге хороший результат. Очень требовательный продюсер и режиссер, и мне это очень нравится. У нас на Кавказе говорят, что для того, чтобы вкусно готовить, не нужно уметь вкусно готовить. Нужно, чтобы у тебя соль была в руке. Вот у Алана есть эта соль в руке. Поэтому ему достаточно щепотки для того, чтобы у него все было очень вкусно. Как и раньше, Мозги Интертеймент выпускают хиты, которые знают на память миллионы украинцев. Отже, Олексій Потапенко и Ирина Горова имеют большие шансы забрать уже вторую продюсерскую награду от М1. Они одни из самых креативных и правильных продюсерских центров. Они пытаются делать что-то новое, что-то молодежное. У нас огромная команда, которая работает. Именно поэтому мы являемся одними из самых Осильних і крепких і проїзводительних овчикаман зі срати сторони. Потап тримає команду. Супер показує результати. Потапа можна відзначити, тому що він на сьогоднішній день веде три проекти, і три проекти на сьогоднішній день успішні. Кенєште наші довжний побіді кого з продюсерів назвуть цього року найкращим. Дізнаємося на професіональній церемонії M1 Music Awards. Поки що без продюсера розпочинає свій шлях у шоу-бізнес наша міла Єреміо. Вона вже записала пісню, зустрілася з топовими кліпмейкерами і хореографами. Настав час узятися і за розробку власного зіркового стилю. Главное, щоб міла в погоні за яркими образами не почала носити кокошник Полякової в місті з звіздою сердючки, спортивний костюм дідіо з БДСМ-нарядами Нікіти. який вигляд має бути в справжньої зірки? Міла дізнавалася в дизайнера Олексія Залевського. Да-да за того самого, который знает все о стиле настоящих звезд. Это тот самый дизайнер, который придумывает образы из мусорных пакетов, коробок и одноразовой посуды. Очень интересно, во что же он оденет нашу Милу. В гардеробе у каждой женщины должно быть маленькое черное платье. А что у артистов? Ничего подобного. Для своих клипов звезды выбирают только яркие образы. Я, кстати, тоже не исключение. Пожалуй, одной мне не справится. Все это Пора за помощью к самому эпатажному украинскому дизайнеру Алексей Залевский. Держись. Король авангарда. Здрасте, царь. Очень приятно. Творческие люди мира сего мне посоветовали, что мой образ артистки может быть мухой. Это добрые люди были. Мне кажется, да. Сцена, она как это требует больших форм и звезда должна блестеть. Есть вот чудесное пальто. О! Оно называется Уход от преследования. И так поешь, люди добрые, да поможите, мы сами не местные. Так слезу, давай, давай, давай. Вот, а потом вдруг тебе пришел спонсор и дал денег. Ты потом Йо. делаешь так. Опа! И сразу... Опа! И вот так они все одно плечо приоткрывают. Еще ножку вот так выставляют. Вот так. Это это ввела в моду Жули... А, да. Разведенка, да. Разведенка, а да. И не такая ждут а -а -а. Трамвая. То есть, если женщина вот так стала, она уже в разводе, да? Да. Есть вот, кстати, неплохой аксессуарчик. Может, и моему будущему клипу это принесет популярность. Микробы отгоняют. Микробы отгоняют, очищает, О -о -о. горло держит, тепло. А -а -а. Связки не нужно прогревать. А что, Оля Полякова была же в образе Пернатова? Хм, нет. Кажется, в прошлой жизни я таки была Леди Гага. А теперь еще танцуем в это время все. Вот, оно еще в движении красивое. Боже, а зачем ты все делаешь? Ну, я же узбекская э, завидная невеста. Это вообще-то из разных коллекций, разные образы и стили. Коллаборейшн. Когда будем брать... Вот есть финальное платье. Во-первых, красиво. Во-вторых, это прозрачно. Тело в дело. Хочу светить талант, который под платьем. Это ведь эпатажно и очень рейтингово. Залевскому пришелся не по душе мой образ мухи, и после нескольких часов поисков, кажется, мы нашли то, чего так не хватало моему будущему клипу. Вы же тем более рэп вроде бы поете. Да, да, есть это немного. Здесь. Женский. Да уже надо по-модному. Этот с розовым подъюбничком. Ну вот, модное платье для хип-хопа. Чудесно подходит. Обувь, правда, не очень подходит. По тапу я конкуренцию смогу сделать. Ну, по тапу никто конкуренцию не сделает. Ну, я хотя бы приближусь к нему. Вы все время на эту розовую лесу смотрите. Защитники животных меня возненавидят. Но, в принципе, по цвету красиво. Городская сумасшедшая, хороший современный образ. Светлый путь. Спасибо вам большое. Вперед. Нещодавно в столице прошел Ukrainian Fashion Week. Как завжди, его не залишили без уваги наші селебрити. Украинский шоу-бизнес без моды никуда. Согласитесь, что попало в красивые обертки, значительно проще продать, чем просто что попало. Юр, я знаю, что ты тоже відвідував показы на дизайнерів. дизайнеров. Что о тебе запомнилось наибольше? Новые коллекции, которые лучше всего одевать девушкам в том случае, если парень уже есть. А еще лучше, если есть муж и парень. Вы спросите, что главный критик М1 делает на Fashion Week? Присматриваю за звездами, которые ходят на модные показы, вместо того, чтобы писать классные песни. Знаете, зачем так сильно гримируют лица моделям? Чтобы не было вот этих синячков под глазами. Чтобы не было видно красноты от стыда на их лицах. Это тоже. Мы очень <соединяется> стесняшки. Тихо, дизайнер говорит. Пустовит. Хорошо, что таблички повесили. <соединяется> Украинские дизайнеры делают для украинского шоу-бизнеса намного больше, чем даже сами артисты. Ну, во-первых, они в него не лезут. В отличие от Анны Седоковой и Надежды Мейхер, девушки вместо того, чтобы больше и лучше петь, выпускают одежду. Знаешь, это примеры, когда звезды шоу-бизнеса становятся дизайнерами? Ну, они, по-моему, всегда неудачные эти примеры, поэтому я не лезу туда. Лузеров мы сегодня затрагивать не будем. Да хватит уже, у нас все отлично со вкусом и с музыкой, и с искусством, и с модой. Ну, сразу видно, человек не был на показе еще. С первого взгляда видно, что в этом году Fashion Week пройдет на широкую ногу широкую, тощую, безгрудую ногу. О, у вас тоже микрофон есть? Да, померимся микрофонами. А не спросил, как меня зовут? Как вас зовут? Меня зовут Вера Бирюкова, я фэшн-фотограф. Вот еще маленькая пятикопеечная монетка бесполезной информации вам в голову. Чем ходить в таком новом, я лучше старое позашиваю. В юношестве я очень боялся идти в армию, но к вам бы в армию сходил. Мы Супер. Пакет надо. Поддерживаете ли вы украинское искусство, в частности, фэшн-индустрию? И если да, то как? Нет, просто здесь много очень вычурных, крайне пошло одетых людей. Я, соответственно, люблю приходить и поучаствовать тоже. <связывая> У вас потрясающий, как правильно назвать, шанхайский барс. Это вам не просто украинский кожух, это шанхайский барс. А это, заметьте, плюс два нуля к стоимости. Вкратце, про рубашку, про брюки. Труселя мои, да. Труселя. <связывая> Если взять украинскую моду в целом, вот глобально посмотреть. <связывая> Украинская мода должна себя позиционировать как отдельное уникальное явление в истории мировой глобальной культуры. Я всячески это пропагандирую и пропозиционирую. Господи, такие слова умные. Откуда вы их знаете? Вообще ужас. Вы же с моделями дружите. Не, с моделями не дружу. Только сплю. А -а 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 -а. С ними хрен уснешь. Я пробовал. В чем разница супер-блондинка от просто-блондинки? Ну как Ты я самая Я супер-блондинка. Главнее меня нету. Все остальные какие-то от недоблондинки, полублондинки. Переблондинки. Все блондинки Мобильные блондинки. А вот я супер-блондинка. Непередаваемое ощущение, когда такие парни тебя держат сзади за плечи. За... Ща рука мне на задницу. Вот они, ручки вот так. Верни на место. У вас была идея сделать такие вот образы, может быть, для хардкис, может быть, для других артистов шоу-бизнеса? Для наших это слишком сложно. Одевайте, носите, выступайте, дарите радость людям, а не то, что вы сейчас бросаете в массу. Какая все-таки одежда, по твоему мнению, самая подходящая для артиста? Для меня максимально крутое сочетание – это пиджаки, да, или брюки, но из спортивных материалов. Мы же фэшн. Куда все-таки движется украинская мода? Явно четко и большим вообще таким вот ключом как раз таки идет в Европу. Запакуете нам его? Потусовался я тут на Fashion Week и нашел несколько вещей, которые забрал вот с собой домой. Вот эту урну и вот тот стул. Юр, а как ты думаешь, кто на этом тижне станет ведущим M1 Music Awards чарту? Робби Уильямс, Джерард Лето или Джастин Тимберлейк? <laughs> ну, э, майже. Виртуальная статуэтка и чего разу раздавать ему Виталий Козловский. Это пишется уже? Или это все время пишется, пока красная лампочка горит? Пока я тут стою и матерюсь перед вами, а? Я не раджу дивиться на мой позор. When the music Ну <laughs> no, так вот, опозорили артистов. Не нравится вам это слово? Некрасиво? Зато цепляет. Я в Инстаграме плюнул. в кадр. Ну, у мене в той день 100 підписчиків одразу було. Що ви будете робити в п'ятницю о 21-й? Я знаю, що ви будете робити. Ви будете дивитися M1 Music Awards Chart з Віталієм Козловським. Не пропустіть! теперь, увага, новая зіркова п'ятірка, яка выступает на M1 Music Awards. Джамала, Дідіо, Олег Винник, Open Kids, Ирина Білик. это артисты, которые тоже готовят грандиозные номера для гала-концерта M1. Если ты не угадал «не», засмучуйся, у тебя есть еще один шанс отримати два квитки на шоу. Назови звездную пару ведущих церемонии на главной сцене и напиши в комментарии их имена под этой прямой трансляцией в Фейсбуке. Их мы назвемо за ты. Тих... тиждень у наступному випуску M1 Music Awards News. До зустрічі! Пока! До церемонії M1 Music Awards залишилося 42 дні, 22 години, 44 хвилини.